это такое, Полина? Что это такое? Где ты это достала? А? Где ты это достала? Дай сюда. Дай сюда. Зачем ты это взяла? Уйди, пожалуйста. Зачем ты это взяла? Вкусная была шоколадка? Вкусная была шоколадка, Полина? Вкусная? А ты не боишься, что у тебя завтра щеки будут красные? Не боишься? А, Полина? Посмотри на меня. Ты это папе покажешь? Да. Полина? Зачем ты съела шоколадку? Полина? Зачем ты съела шоколадку? Лера, иди, пожалуйста, я тебя попросила. Ты понимаешь, что у тебя могут быть красные щеки завтра? Ай, какая девочка красивая. Лера, иди, пожалуйста. Ай, какая красивая девочка. Да. Не стыдно? Нашла шоколадку. Покушала немножко шоколадку, да? Посмотри на меня, Полина. Полина? Какая красивая девочка. Не трогай меня своими шоколадными пальцами. Да.